Здравствуйте, мои дорогие друзья! Я Ирина, мой канал Самоздрав. Я даю рецепты от всевозможных заболеваний. Сегодня хочу дать вам рецепты от кашля. Рассказать о травах, которые можно применять при кашле. Алтей лекарственный. Это одно из самых популярных растений, использующихся в лечении болезней органов дыхания. Для этих целей в основном применяют его корни, в которых содержатся слизистые и дубильные вещества, эфирные масла и биологически активные соединения, облегчающие отхаркивающим и противовоспалительным действием. Отвар. 2 столовые ложки измельченного сырья, залить стаканом горячей воды, кипятить 30 минут на медленном огне, охладить, процедить, принимать по 1/3, 1/2 стакана 3-4 раза в день во время еды. Настой. 2 столовые ложки измельченного корня, залить стаканом холодной воды и настаивать 8 часов. Процедить. Сырье отжать. Принимать по 2 столовые ложки 4-5 раз в день. Сироп. Сироп Алтея продается в любой аптеке. При кашле его нужно принимать по 1 столовой ложке 5 раз в день, курсом 10-15 дней. Противопоказаний у Алтея практически нет. Его не применяют на ранних стадиях беременности, а сироп рекомендуется применять диабетикам с осторожностью, потому что он очень сладкий. Следующая трава. Анис. Семена аниса богаты эфирными маслами, которые оказывают отхаркивающее и противовоспалительное действие. Они также снимают спазм бронхов, поэтому его применяют при бронхиальной астме. Анисовые конфеты используются для временного облегчения кашля. Первый рецепт. Настой. 2 чайные ложки семян залить стаканом кипятка, настоять 15 минут, процедить. Выпить глотками в течение дня. Следующий рецепт. Отвар. 2 столовые ложки плодов аниса залить 1 литром воды, кипятить 12-15 минут в эмалированной посуде, принимать по полстакана 3 раза в день. Следующий рецепт. Настойка. 200 грамм семян засыпать в литровую бутылку, залить водкой до горлышка. Можно залить самогонкой. Настаивать неделю в темном теплом месте. Принимать по 5-10 капель, разведенных в небольшом количестве воды, 2-3 раза в день. Следующая трава. Буквица лекарственная. В листьях этого растения содержатся дубильные вещества, алкалоиды, эфирные масла. Благодаря этому она обладает отхаркивающим и противовоспалительным действиями, снимает спазм бронхов,
при астматических приступах. Настой. 1 столовая ложка измельченной травы. Залить 2 стаканами кипятка. Настаивать 2 часа под крышкой. Процедить. Принимать по 1/3 стакана 3 раза в день перед едой. Следующий рецепт. Отвар. 1 столовая ложка листьев заливают стаканом воды. Добавляют 50 мл красного вина типа Когора. Кипятят 2-3 минуты в эмалированной посуде. Настаивают 10 минут. Процеживают. Пить охлажденными мелкими глотками в течение дня. Следующий рецепт. Средство при сухом кашле. Сушеные листья измельчить в порошок, смешать с равным количеством меда. Принимать по 1 чайной ложке через каждые 2 часа. Буквица противопоказана при беременности. Следующая трава. Мать и мачеха. В листьях мати мачехи содержится слизь, защищающая слизистые гортани от раздражения при сильном кашле. Органические кислоты и сапонины разжижают мокроту и способствуют ее выведению. Дубильные вещества оказывают противовоспалительное и отхаркивающее действие. Первый рецепт. Настой. 4 чайные ложки сухих цветков и листьев залить стаканом кипятка, настоять 20-30 минут и процедить. Выпить в течение дня в несколько приемов. Следующий рецепт. Отвар. 1 столовая ложка сырья заливают стаканом горячей кипяченой воды, нагревают на водяной бане 15 минут, остужают, процеживают. Принимать по полстакана 2-3 раза в день за час до еды. Мать и мачеха категорически противопоказаны при беременности, а также при любых заболеваниях печени. Она несовместима с приемом алкоголя. Следующая трава. Солодка голая. Солодка – одно из самых эффективных средств лечения заболеваний дыхательной системы. Ее корни смягчают кашель и способствуют отхождению мокроты. Обладает противовирусным, антибактериальным и антитоксическим действием. Угнетают рост опухолей, укрепляют иммунитет. В аптеке вы можете приобрести сироп корня солодки. Его принимают по 1 столовой ложке со стаканом воды 2-3 раза в день после еды. Следующий рецепт. Настой. 1 чайная ложка сухого измельченного корня солодки залить стаканом кипятка, настаивать 1-1,5 часа, остудить, процедить, принимать по 1 столовой ложке 3 раза в день до еды. Следующий рецепт. Отвар. 1 столовая ложка корня залить стаканом горячей воды, выдержать на водяной бане под крышкой 15-20 минут.
Настаивать 40 минут. Процедить. Довести объем теплой водой до первоначального. Принимать по 1 столовой ложке 4-5 раз в день. Курс 10 дней. Солодка противопоказана при повышенной активности надпочечников, гипертонии, сердечной недостаточности. Солодка способствует выведению калия из организма, поэтому ее применение исключается при приеме мочегонных средств. Также солодка влияет очень сильно на обмен веществ и может вызвать боли в ногах. Цветки и листья. Фиалка трехцветная. Цветки и листья фиалки обладают противовоспалительным и противомикробным свойствами, хорошо разжижают мокроту и способствуют ее выведению из бронхов. Фиалка полезна как при влажном, так и при сухом кашле. Она уменьшает одышку и чувство удушья при упорном кашле. Первый рецепт. Отвар. 2 чайные ложки сушеной травы фиалки залить стаканом воды, кипятить около 10 минут, дать настоять минут 15, процедить, принимать по полстакана 3 раза в день. Сироп. Наполнить цветками пол-литровую банку до половины, стакан горячей воды добавить, оставить на 24 часа, процедить, сырье отжать и выбросить. В отвар добавить такое же количество свежих цветков и оставить на сутки. Снова процедить. Добавить равное по объему количество меда. Перемешать. Принимать 3 раза в день по 1 чайной ложке. Хранить в холодильнике. При лечении фиалкой точно соблюдать дозировку и не использовать ее на протяжении длительного времени, более 2 недель подряд. До свидания, мои дорогие друзья. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить именно тот рецепт, который нужен вам.